Вот нашел я вот такую, у меня валялась на складе трубочка. Трубочка от бензопровода от какого-то. Диаметр сейчас я померю. Диаметр трубочки. Так. Ну где-то 14 миллиметров. Да, 14 миллиметров. Значит, что? Для чего трубочка? У трубочки я отрезал вот такие вот два, как колечко, как их называть, два цилиндрика, 4 также где-то. И вот для чего это надо, для чего, сейчас покажу. Пойдемте. Так, значит, показываю. Вот мы находимся в багажнике. Так, а почему она брякает? Брякает, потому что вот эти вот у нас амортизаторики резина. Придать обратно рабочую, так сказать, рабочий объем. Вот для этого мы будем загонять вот в эти вот отверстия вот эти вот резиночки. Сейчас я неудобно мне одной рукой, пока выключу. Так, ну все. Резиночки у нас на месте. Можно еще поуже сделать, там где-то 1,2, чтобы не видно было вот этих ниточек, чтобы вообще... Ну, она и так незаметно, так хорошо, как будто они так и были. Ну все, мы их маленько раздули, влазит тяжело, блин. Кое-как туда запихал, ну как кое-как, потолкал, да запихал. Вылететь не вылетит, а вот резина с резиной маленько как сказать, как прикипит, и потом оттуда тяжело будет их вытаскивать. Сейчас проверим, будет, нет, болтаться. Так, проверяем, значит. О, все, полка на месте. По ней стучишь, и она не шевелится. Насколько это хватит? Ну, можно вообще сделать тоненькие колечки, там по полсантиметра туда загнать. Их вообще не видно будет. Ну, я не знаю. Попробовал пошире, чтобы подольше будет, может, сопротивляться. Ну, на год хватит, я думаю, точно до следующей весны. Ну ладно. Всем пока. Андрейка был с вами. Спасибо, кто смотрел. Подписывайтесь на канал. Что-нибудь еще интересное придумаем. Пока.